Шум строительной техники в 9-м микрорайоне Магаса не утихает ни днем, ни ночью, не покладая рук. С раннего утра здесь трудится около 25 рабочих, чтобы в скором времени сотни малышей заполнили коридоры и классы нового детского сада. Детский сад возведен в рамках подпрограммы стимулирования программ развития жилищного строительства субъектов Российской Федерации ФЦП «Жилище» на 2015-2020 годы и рассчитан на 220 малышей. Это 12 групп, включая и ясельную, для всестороннего развития которых здесь будут созданы все условия. Игровые и спальные комнаты, зал для занятий физкультурой и музыкой, пищеблок и медицинский кабинет. Здесь предусмотрено все. Строители не сомневаются, сдать объект у них получится в срок. Здесь полностью завершен нулевой цикл. Проведены все необходимые коммуникации. Сейчас завершаются отделочные работы. Все наружные виды работ уже выполнены. Там канализация, теплотрасса, водопровод. Все работы по электромонтажу процентов 90 выполнены. Ведутся работы по противопожарной безопасности. Слаботочные работы полностью произведены. Игровая зона с дворовыми дорожками, высаженными деревьями и цветами также сделают пребывание малышей в садике более комфортным. Уже на этой неделе подрядчик обещает приступить к благоустройству прилегающей территории. Графику по плану объект должен быть введен в декабре этого года, 2019 года. Но сейчас с опережающими темпами идут, с опережением графика производства работ, и планируем досрочно к сентябрю месяцу ввести садик. Лимиты этого года уже предусмотрены, контракты заключены, проблемных моментов нету. Подрядчики очень хорошие, зарекомендовавшие себя на объектах республики. Детский сад в 9-м микрорайоне предусмотрен для жителей строящихся рядом многоквартирных домов. Все в шаговой доступности для удобства родителей, да и самих малышей. Здесь строится еще и школа. Ее зеленый фасад уже радует глаз. Строительство новой школы ведется хорошими темпами. Еще в июле прошлого года здесь шел первый этап работ. Сейчас возведение близится к завершению. Сейчас рабочие делают последние штрихи по устройству пола и монтажа потолка. Символически важный этап развития нового микрорайона, ведь это первый соцобъект из тех, которые необходимо создать для комфортного проживания жителей. Около 60 учебных кабинетов, большой актовый зал, библиотека и просторная столовая. Четырехэтажное здание будет оборудовано всем необходимым для полноценного обучения школьников. Особая гордость – спортзал площадью 300 квадратных метров. Здесь вместо обычного деревянного покрытия подрядчик предусмотрел наливной из полимерного материала. Спортзал площадью 300 квадратных метров. Сделан наливной пол полимерных материалов, и сверху идет спортивное покрытие. Это спортивный линолеум типа эластур. Это он смягчает, для детей, специально для беговых, силовых упражнений, для беговых упражнений, чтобы не было боли, чтобы было комфортно, чисто. Подвергается хорошо уборке, очистке, мойке данное покрытие. Более того, для школ, для активного отдыха, для подвижных игр на территории предусмотрены 5 спортивных площадок. Есть внутри помещений порядка 600 квадратов рекреационные помещения, они для отдыха между занятиями, между уроками. Механизм возведения школы определен задолго до начала ее строительства. Соблюдены все нормы и правила с применением последних технологий. За этим ежедневно следят сама строительная компания и Минстрой Ингушетии. На объекте надо быть ежедневно, отслеживать строительную часть, ход строительных работ, проверка на качество и на соответствие проектным заданиям, что мы и делаем ежедневно. Более того, мы каждую неделю в конце даем конъюнктурные обзоры для руководства. Школа рассчитана на 704 посадочных места. Строится в рамках подпрограммы паспорта национального проекта «Жилье. Стимулирование». В прошлом году эта программа дала хороший толчок развития нашей республики, говорит министр строительства Осман Вышегуров. 344 тысяч квадратных метров жилья из намеченных 2 миллионов уже введены в эксплуатацию. В таком же темпе она должна реализовываться и до конца 2024 года. Как и второй проект «Чистая вода», сметная стоимость которой составляет 80 миллионов рублей. 28 из них предусмотрены на текущий год. Проектно-сметная документация подготовлена. Мы буквально на той неделе защитили в фонде ЖКХ России
защитили заявки и сейчас объявили аукцион. Это по 5 проектам. Это водоснабжение сельского поселения Датых, водоснабжение села Несыркорт, Инырки и 8 артезианских скважин в столице республики Магас, в районе Алиюшта. Для водоснабжения, для отсечения Магас от центрального водоснабжения Магасского водозабора, чтобы высвободить всю воду, мы планируем подать на Альтива, на Назрань, для решения проблемы с водоснабжением. Обеспечение устойчивого сокращения непригодного для проживания жилищного фонда в период с 2019 по 2024 год также одно из направлений нацпроектов, реализуемых Минстроем Ингушетии. У нас предусмотрены в этом году 28 миллионов рублей, по которым мы должны переселить 101 жителя. Это будет 20 квартир. В 20 квартирах мы собираемся переселить. Это будет Демченко, по улице Демченко в Сунжинском районе и Московская, 13 на Назрани, по 2 проектам. В целом мы идем по графику, не отстаем, и угрозы срыва ни по каким объектам нет. До конца 2021 года в Ингушетии планируется и строительство 12 школ по 720 ученических мест и 17 детских садов на 220 малышей. Такая инфраструктура в шаговой доступности для жителей, несомненно, лучший показатель развития сферы образования региона. Жарадат Хулхоева, Адам Далаков, Новости 24.